Попала в паутину, пока записывала видос. Да я даже не понял. А еще это видео надо будет сделать. Надо сделать его как-то классным, интересным, чтобы было интересно, не скучно вам смотреть. Всем привет! Сегодня офигенная погода. Сегодня 16 октября, суббота. Куда бы мы могли направляться? Конечно же, это рыбалка. Не просто рыбалка, это рыбалка будет охота за карпом. Для меня это будет лично впервые. Мы будем ехать на сутки и охотиться за настоящей крупной рыбой. Кстати, не только с мужем вдвоем, но еще и наш дружочек Филимон. Это Филя, поздоровайся со всеми, привет! Вот, будет сегодня целые сутки с нами охотиться. Надеюсь, он выдержит это. Честно говоря, не знаю. Пока Ярик в магазине, мы его очень-очень ждем. Мы, кстати, сегодня не одни. Вот еще один наш член семьи приехал. Папа. Идем, поехали. Он тут с ума сходил. Да? Да. Куда мы едем? Два. Пятерку тут должны сегодня стоять. Не зря мы столько денег потратили. Я тоже так думаю. Когда на фидер выезжаю, у меня столько денег не уходит. Как это будет происходить, можете смотреть прямо сейчас. Что за соревнования? Третий тур карпфишинг. Карпфишинг? Да, не пригласили. Не пригласили? Что ты брешешь? Слева. В общем, приехали мы на плавание. Опять забыла, где это находится. Потом спрошу Ярика. Здесь проводят сейчас соревнования. Карпфишинг. Нас приглашали, но у нас не получилось вчера приехать, поэтому мы приехали сегодня хотя бы половить. Вот. Тут много очень отдыхающих. Сейчас покажу. К примеру, с палатками люди приехали. Боже, так красиво вообще. Осенняя пора очень красивая, она радует вообще глаз. Вот там тоже, наверное, там проводят соревнования. Не знаю. Ну, Филимон уже знакомится с территорией. Я ж правильно понимаю, нам не мимо флагов, а вернуться и там по дороге поехать. Или мимо флагов. Ага, все. На соревнования. Хотя бы тебе. Конечно. Чего нет, там же командой надо.
команды? Ну тебе меня нельзя брать в команду. Не думаешь, я фартовая? Сегодня проверим, да? Так, а если сюда приехать просто рыбачить? Бесплатно? Платный? Станок платный? Станок платный. Так, где там? Вам-то бесплатно, женщина, как мне. А мы как дети, да. Ну можешь же нам пользоваться хоть какими-то льготами, ей-богу. Опа. Загружаемся помаленечку. Это для меня, да? Зай. Зай. Да, Для меня, да? да, для тебя. Для меня. Тебя самая любимая. Давай иди гуляй. Че ты сидишь? Иди гуляй. Иди. Идем. Пришел. Кто с машины хотел убежать, то не выгонишь. На берегу погода классная. У меня, как всегда, самое ответственное задание. Собирать удочки. Сейчас, как всегда, я что-то напутаю. Главное, крокодила с фидерами не соедини. Подожди, сейчас все будет. Ты знаешь, где крокодил? Я знаю, где удав. Можно точно? Сколько? Чуть 2 метра, сколько оборотов? 3. 3 оборота, 2 метра, 1,5 оборота, метр. 150 оборотов, 100 метров. 200 оборотов, 125 метров. Ну, чуть больше, 130. Ты смотри, как они влазят. Вот. Мы можем пробовать добавлять его к саму кормушку. Ладно, не буду высыпать. Ладно, будет одна. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Да потом в ракету. Да. Что тогда добавим? Кукурузу, криль. Что мы еще добавили? Кукуруза, криль, клубника. Кукурузу свежевареную со вкусом, да, малыш? Думаю, это еда, да? Аж прыгал на меня. Кукурузу хотел. Что у меня на башке нормально? Что у меня на башке нормально? Получает друлеску, получается. Продевайте все кольца. Да, И иди сюда. Так, проделал. Иди сюда. Теперь мне интересно, как... А! Иди сюда, будешь помогать мне. Фи. Ты быстро уже так связала. Надеваю. Что ты там делаешь? Затягиваю. А, на мне, кстати, не шевелится. Так. Все, мы готовим ракету. Пушку петарду. Которая принесет нам шо?
Что ты принесешь? Филя все никак наесться каши не может. Фи. Харе. Харе. Так, 50 метров. Ну давай. Давай. Уху. Ну, с Богом. Там пацаны что-то словили. Снимают. Ярик, там пацаны словили. Да. Словили, да. Ого. Хорош. Да. Тоже хочу попробовать закинуть. Проверим мою удачу. Мою легкую правую руку, так сказать. Ну, кстати, потом посмотрим, что с этого получится. Так, ты сейчас подтягиваешь леску, да? Или попускаешь? Я попускаю. Угу. Для чего? Чтобы не утянуло удилище. Ага. У нас супер очень оригинальный звоночек. Это... Дорогого стоит. Таких уже не производят. Что мы первым должны ложить? Первым ложим наш Ну да, потом мы забиваем прикормку. чикс. Чикс. Ой, великовастенький. Там закидываем. Чикс. Там мы делаем вот так вот. Трамбуем. Да. Трошечки так. Потом еще чуть-чуть. Еще трошечки. И сверху накрываем всю эту нашу прелесть. Чукс. И уходит вот такая красота. Температура, что в кофте жарко, без кофты как-то... Не совсем. То я просто эти саморезы покрутил, поэтому. У нас вафтерсы средней плавучести. Это попапы, которые плавающие. Ну, конечно, при соединении с вафтерсом они чересчур плавучие. А вафтерс этот зеленый, он то же самое, как и вот этот? Ну да, это средней плавучести. Угу. Понятно. Плохо, что когда соединяешь, даже если целый вафтерс и половинку попапа, все равно полностью поднимает крючок. Поэтому у нас было оригинальное решение взять один попап плавающий и одну не плавающую. Это у нас Active Stars, такие прикольдосики. И мы вот сделали. Сейчас я покажу наглядно. То есть как-то так. И отлично стоит четенько на цевье. Ну, увидим, что у нас выйдет с этого. Колокольчики повесили. Это то же самое, да?
Делаем столик. Подготовочка. Пока мужчины добывают огонь, я как женщина буду готовить кушать. Но в этот раз мы хоть без еды не останемся. И я заранее подумала, что нужно собрать и нормально подготовилась. В общем, поэтому так у меня сейчас выглядит рабочий мой кухонный процесс. Мясо я замариновала уже, Ярик принес жарить. Семейное это кино будет у нас потом. Давай, тут умничают, говорят, давай честь картошку. Ничего, что это не мое дело, это, господи, не женское дело, а мужское. Вот у меня всегда муж мой чистит картошку, ну ладно, так как он занят, он будет чистить картошку. Я не умею ножом чистить картошку. Да ладно, я тоже. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. От него тепло прет. А ему тоже удобно. Я тебе так скажу, он, когда мы приходим, сразу ложится к нам. Все. Вот. У него самое главное прийти, поиграться с ним чуть-чуть. Все. Вот он лег, все. Я вам сейчас расскажу историю. Рыбалка меня, она везде преследует еще с самого детства. Я была маленькая, это было лет 10 мне, да. Мы с братом ездили на дачу к дедушке, оставались с ночевкой, и дед любил у нас ходить на рыбалку. Ну, соответственно, и нас тоже. Идемте, а что, мы будем вдвоем дома с ним сидеть, ну, как бы мы маленькие были. И, в общем, моя первая удочка была, это удочка из камыша. Вот это да, еще и катушки вот такие были круглые, вот эти древние такие вообще, поплавки самые обычные. Вот, так получилось, что у меня в жизни появился рыбак, это мой супруг. И я, когда с ним еще в отношениях только начинала там встречаться, он уезжал у меня на долгие рыбалки, на остров Муравейник, как я еще помню, понедельно там были, по 1,5 недели они там. Я тогда так злилась, что он часто так ездит на рыбалки и мало времени проводит со мной. Да, а сейчас пришло время, что много работы, а времени уделить на рыбалку все меньше и меньше. А хочется на самом деле наоборот. Что сказали пацаны? Парни сказали, что словили 11 амуров, пару карапов. Но и сказали, более чаще надо перезабрасывать. Там раз в полчаса, как-то так. Чуть-чуть подкармливать обязательно. Сказали, ну, не упускать этот момент, чтобы просто вообще не кормить. Обязательно там так же само раз в полчаса подкармливать и держать это все в точке. Мне интересно, они сказали то, что держать в точке на клипсе. Как можно держать на клипсе, если вдруг карп пойдет? Клипса, это может быть ущербно, можно так сказать. Будем пробовать. Будем пробовать. Не знаю, будем пробовать. Вообще просто именно тянется пипец. Филя, ты опять запутался. Ой, карп. Я бы хотел бы... Вафтерс. Что ты будешь пробовать? Я буду пробовать. Мне сказали... 11 рыб у одного и непонятно сколько у другого. Да, вот сзади все. Так, вафтерс и попапчик. Попапчик поднимем. Попробуем полностью все поднять. А ты у него спрашивал? Сказал на грудь. Так это смотри, их обратно можно закидывать. Ну, как бы да. Я попробую одну поднять. Раз. Два. Эта иголка как крючок действует, да? Да. Угу. Где мой стопорчик? Тут все такое маленькое. Чикс. Ноготочков не хватает. Держи. Все готово. Уже все готово. Что ты забивала, конечно. Что? Или тебе Ярик так забил, чтобы специально не клюнул. Но я забивала как мастер.
понимаешь? Карина вообще последнюю забила. Конечно, один без этой резинки. Вот так вот, да. Карина говорит вот так вот, да? Не знаю. Я ж профессионал. Профессионал. Филя, хорош хавать прикорм. Я понимаю, что она пахнет вкусно. Мгм. Раз. Раз. Что, ну знаешь ты? Ну да. Опа. Чикс. Что, подъели? Вот нет проблем. Видишь, как получается? Почему? Потому что резиночку не подтянули. Ой, как он плескается там. Опа. Ага. Чикс. Чикс. Опа, на. Готовим ракету взрывную. Да? Я надеюсь, я очень надеюсь. Так, бамс. Ярик говорит, очень надеется он. Очень. Филя, боже, что ты там уже зацепился? Уже собака ехать на рыбалку. Все. Молодец. М. Шу, Выше надо быбыш. кидать. Теперь буду знать, куда это. Понял? Выпендрежников метят, метят, метят. Ладно. Так, открываем. Чудо. О. Боже, как вкусно оно. пахнет. Откуда ты знаешь, что вкус? Вкусно. Откуда ты знаешь? Я знаю. Меня муж всегда вкусно готовит. Смотри, сколько черного. По дну не провести. Казан испортил. Что, испортил? Все пригоревшее. Вкусно. Картошка развалилась? Ну вообще красавцы, вы молодцы. Горячая? Не, Вкусно? тяжелая. Ой-ой-ой. Тяжелая. Острая еще, наверное, не будет, да? Ой-ой-ой. Острая? Да нет. За я только с А, огня, а, я с понял. огня снял. Ну давай насыпать. Одни дырки. А ты не Да снимал. я даже не понял. Да, ты не снимал всю дорогу. А ну, Ты посмотри на это. Да это рябину. красотища. Ты не справишься. Она больше тебя. Не надо ее мучить, да. Филя, иди сюда. Иди сюда. Зай, О, какую. Давай, ну, давай, фотку. Мы ее словили. Мы просто ее словили. Эту рыбу. Сколько? Как ты думаешь, сколько? Ну, килограмма 2,5-3 точно. Уже 3. В жопу целуем, да? Ты видео снимаешь? Да, Давай. Давай, полетели. полетели. Вот это красота. Вот это правильно забито, блядь, было, а?
Я говорила, то моя удочка, а вы говорили. Нет, это я Это нет, это первая была. Твоя... Нет, это я перезабросил 10 Вот. минут назад. Вот туда, Так к здесь-то парням. оно все же нормально же было. Да. Старая была. Нет, я другую штуку. Я сейчас подцеплю еще раз. Ничего, что я с машины выбежала, даже Да без нормально, ты обуви. молодец, ты ж Я полностью... рыбачка Сонька, рыбачка Сонька. Это я 20 минут назад полностью плавающую туда к парням кинул. Вот именно Ой, вот туда вообще, кинул. в чем? Я в колючках. Следят. Пусть Лариса Николаевна смотрит, она меня со всех сторон за меня. Вот прям мои поздравления. Вообще. За то, что я набил, закинул, и он вытащил. Я молодец, потому что я молодец. лучше. Да? Молодец, все. А у нас что-то отлетело, да? Удочка в спиннинг превратилась. Зимний. Это Ярика зависть. Это жаба выпрыгнула. Это Ярика жаба. Короче, рассказываю суть Ярика жабы, которая якобы выпрыгнула из его души в Днепр. В общем, папа словил первую, вторую рыбу крупную. А Ярик, соответственно, ничего не словил. И когда папа перезакидывал удочку, получается, что пол удочки вместе с Настей осталось в Днепре. Вот. И, короче, мы начали орать с того, что это все Ярик, Ярик твоя жаба. Короче, собираемся мы домой. Итог рыбалки, как 3 белых амура. И все. Короб нам не достался, на которого мы полювали. Ну ничего. Далі буде, да? Давай, Ярик. Официально заявляем поиск. Учителя, да? По карповой ловле. Да. Бесплатно. Напуга. Не кричи. Тихо. Ты его карася именно на глиссер вывел. Ну-ка. Ой. Ну да, я же говорю. Опа. Ну что? Так, что это за рыбка? Карась. Сейчас. Опа. Филя, Филя. Сейчас крючок заберу, возьму. Так, пока мы все с вами Лилякова, Ярик уже сделал стоечки. Подтягивает. Ты послабляешь, да, леску? Да. Мгм. Филимон. Филя. Филя. Ой, у нас улыбаться умеет. Филь, покажи, где улыбайся. Филя, эти колёсик, колёсик, колёсик. Да? Да? Да. Ты хороший, да? Да? Общаемся, общаемся. Вот так мы общаемся. Еще кола-кола.
И ждем поклевку. Вот сейчас мы словим, Ярик. Обещаю. У меня на выпускном такой колокольчик был. Где-то завалялся, можно будет применить. Все, кайфули. Скажи, нашел ту точку. Ой, как там чешется. А мы умеем еще думать. Да? Спят. Спим, да? Это работа, а не работа. Человек. Опа. Это у нас ракетка обломалась, сорвалась и попала в этот. Это получается у нас ракета слетела, ну, вместе с поводочком. И мы сегодня не кормили рыбу. Так вот, решили таким способом покормить, когда уезжаешь, понимаешь, с ведра. Ну ничего. Короче, первая попытка была нормальная, но я думаю, что мы еще поедем. Просто чисто поохотиться и словить на самом деле этого карпа. Вот. Ну, муж немножко расстроенный. Я ничего, как нормально. Половили, отдохнули и отлично. Попала в паутину, пока записывала видос. В общем, что я могу сказать за лагуну? Лагуна 2. Классно вообще, обалденно. Во-первых, что чисто, нет мусора, да, как обычно ты можешь выехать на природу, и у тебя в округе один мусор, господи, что у тебя в округе все чисто, есть туалет, вот он. Также можно от берега, недалеко вот ты расположился, и у тебя сразу вот здесь машина, не надо никуда идти, можно с палатками здесь становиться, берег тоже чистый. Все очень цивильно, охрана ездит регулярно, просматривая территорию, чтобы все было в порядке. В целом реально очень круто, мне очень понравилось, просто, я же говорю, для меня это сейчас, на данный момент, это какая-то отдушина, что ты приезжаешь, получаешь новую энергию, здоровую от природы и наполняешься чистым каким-то, чистым воздухом, вот, все это реально вообще самая классная тема, чистый воздух для нашего города Запорожья, вот. Короче, я довольна, несмотря на то, что карпа не получилось поймать, я реально довольна. Муж мой смеялся постоянно с того, что я видосы какие-то снимаю, давай засними меня, давай это, давай то. Он как-то был противник этого. Я еще не перед этим, когда увидел видео, то, что я сделала, он говорит, о, прикольно, можно было бы залить видео в YouTube. Я говорю, Тюта, давай, какая разница. И когда ты видишь, что люди, даже малость пусть, реагируют на твое видео, так оно было у меня сделано просто обычное для Инстаграма. Я вообще это сделала еще 6 минут по времени. Думаю, как раз мне в ленту, и кому будет интересно, и посмотрит, и будет как-то не нудотно. Вот. И мы такие думаем, сидим. Почему бы нам не записывать видео? Ну, и все-таки ездим на рыбалке, ездим отдыхать. Почему не показывать свою частичку жизни? Ну, в общем, короче, решили мы попробовать. Не знаю, что с этого получится. Может быть, так повернется судьба, что где-то через годик мы будем смотреть это видео и вспоминать с мурашками, что действительно круто.
Да и вообще для себя даже круто снимать такие небольшие мини-видео из жизни, которые можно потом будет просмотреть и вспомнить, как молоды мы были. Ой, ты расстроенный? Не совсем. Не совсем? Ну да, не получилось меня словить никого. Папа, конечно, красавчик, словил 3 штучки. 3 штучки. Не буду говорить кого, не буду говорить сколько, просто 3 штучки. Да ладно, мы все вместе молодцы. Поэтому будем на следующих выходных, надеемся, тоже на рыбалочке. Снимем что-то интересное. Может, опять сюда приедем. Посмотрим. Ну да. Ну, собаки наш вышла. Короче, спасибо вам большое, что вы с нами вместе, кто смотрит наши видео, наше искусство. Для нас это новое, надеемся, что это вообще, в принципе, вам интересно. Вот. Да. До новых встреч! Пока.